идем на проверку. Кто здесь у нас в комнате? Кто-то загорает. Да это кот. Фига себе, шубу снял. Ты когда успел шубу-то снять, кот? Лежит, загорает. Развалился. Надо без шубы. Куда шубу дел? Рассказывай давай. Бандюга. Ну, бандит. Пойдем. Жрать пойдем. Жрать пойдешь? Пошли жрать. Пойдем. Пойдем жрать. Жрать пойдем. Че, пойдем. На кухню жрать пойдем. Че ты не идешь? Пошли. Ну, жри. Жри свою любимую рыбу. Не, загорать.